Здравствуйте. Здравствуй, Стеша. На каникулы приехала. Ну, уже закончила. Хорошие краски. Художница? Начинающая. Боря, а Глеб у вас старший брат. И работящий, и талантливый. Ай! Стешка! Привет! Ой! А кто это? Егор, друг детства. Муж твой будущий. Скоро свадьбу гуляем. Мы еще ничего не решили. Я уже давно все решил, Стех. Муж у меня как у Христа за пазухой. Тебе не стыдно? Наташка по тебе там в Москве сохнет. Ты не рад, что ли? А ты к местной девице-красавице подкатить решил? А если она мне нравится? А у нее жених. Бешеный. Невеста не жена. Уходи. Знаешь, будешь женой, ясно? Пусти! Тебе нужно все бросить и уехать в Москву. Стешка уехала. Ну-ка, не трожь ее. Че, если подаешь, убьют, тварь! Нет, Егор! Я выйду за тебя! Выйду! Подожди. Не делай это. Меня его брата убили. Мать его ненавидит меня и правильно делает. Пообещай мне, что эту девку из Озерска ты забудешь. Мало она нам горе принесла. Не вини себя, Стеша. Егора из-за меня посадили. Женой называлась. А иначе бы не пустили. Здравствуй. Виктор Андреевич, я за Стешей приехал. Она замужем, считай. Так замужем или нет? Она его ребенка под сердцем носит.